Здравствуйте! Приветствую вас на своем канале. Итак, сезон кашля, соплей и боли в горле продолжает свое шествие по стране и ее окрестностям. И поговорим мы сегодня о кашле. Я расскажу о видах кашля, препаратах для лечения кашля, и вам ориентироваться при покупке препаратов будет легче. Почему бывает кашель? А причин великое множество. Это заболевания верхних дыхательных путей, заболевания нижних дыхательных путей, аллергия, прием некоторых лекарственных препаратов, заболевания сердца, коклюш, заболевания щитовидной железы, рак легких, туберкулез и прочее, прочее, прочее. Поэтому идеально сходить к врачу, но иногда это невозможно сделать, поэтому и помогу вам разобраться в этом. Итак, все они делятся на препараты от кашля и препараты для кашля. Препараты для кашля когда нужны? Первое, когда мокрота есть, но она густая, поэтому плохо отходит. Второе, когда мокроты мало и нужно увеличить ее количество. Эти задачи выполняют две группы препаратов. Первое – отхаркивающее средство, второе – муколитики. Препараты от кашля когда нужны? При сухом мучительном кашле, который нарушает общее самочувствие и не дает нормально спать. Они делятся на препараты центрального действия и препараты периферического действия. Итак, рассмотрим отхаркивающие средства. Они раздражают слизистую оболочку желудка и рефлекторно повышают секрецию слизи в бронхах. Это увеличивает объем мокроты. Она действует на рецепторы слизистой нижних дыхательных путей, активизируется работа ресничек. И вот мокрота уже выходит наружу, куда ей дорога. Препараты с отхаркивающим действием – это препараты, в состав которых входит экстракт алтея, аниса, девисила, багульника, математиха, подорожника и другое. Но внимание! Детям младшего возраста опасно использовать эти препараты, так как они увеличивают объем мокроты, а дыхательная мускулатура еще недостаточно развита, и ребенок не может ее выкашлять. А дальше в сгустке мокроты размножаются бактерии. К тому же он прикрывает проход для воздуха и создается замечательные условия для развития пневмонии. Итак, отхаркивающие средства детям до 2 лет нельзя принимать. Следующая группа муколитики. Это группа препаратов. Изменяет качество мокроты, не влияя на ее объем. Мокрота становится более жидкой и легко выводится с кашлем. Это препараты с действующим веществом амброксол, бромгексин, ацетилцистеин. Они назначаются как детям, так и взрослым. Препараты от кашля. Первая группа – препараты центрального действия. В составе содержит одно из этих веществ – бутамират, оксиладин, глуоцин. Они действуют непосредственно на кашлевой центр, уменьшают его возбудимость. Препараты периферического действия. К этой группе относится преноксидиазин, торговое название либексин, который оказывает местно-анестезирующее действие на слизистую дыхательных путей, а значит снижает чувствительность рецепторов к различным факторам, провоцирующим кашель. Внимание! Если противокашлевой препарат принимать при влажном кашле, то мы получим застой мокроты в дыхательных путях и самые непредсказуемые последствия. Поэтому с этими препаратами нужно быть осторожными. Коротко о кашле, наверное, все. Если вас интересуют какие-то конкретно препараты, пишите, разберем. Берегите себя и будьте здоровы. Подписывайтесь на мой канал, впереди будет еще много интересного.